we uh -huh. Третье. естественно, что рисунок движения это не самоцель. Самоцель, вернее, цель это удар, нанесение удара. И э, рисунок движения мы можем ставить просто как школу. А как он, так сказать, с этим работает, ну, если у него э, его движение, его рисунок движения неправильный, особенно в замахе. Вот тут опять-таки архитектурные излишества на замахе. Простоты нет, а простота это школа, это академия. Но, опять-таки, если он даже вот с такими движениями все делает нормально, попадает точно, мощно и так далее, можно с этим смириться. Но пока я думаю, что до этого далеко, чтобы он попадал все точно, мощно и все было в порядке. Поэтому в этом возрасте еще можно плодотворно работать над техникой. Это возможности еще не исчерпаны его физически, его мышцы, суставы и так далее, кости. Так все, это, все это нормально сейчас. Чем дальше, тем будет сложнее. Поэтому я вот иди сюда. Я считаю, что замах его при ударе справа, то есть когда он, а ну покажи, когда он поднимает ракетку, еще раз, смотрите внимательно на его замах. Играйте как лист. Во-первых, он делает тот флаг, о котором мы с вами говорили. Говорили сто, говорили сто раз, что ракетку на замахе не надо подымать, поднимает ее вверх прямо вот так вот, а потом уже делает то движение, которое нужно. То есть идет речь, смотрите, да. идет речь о том, что вместо вот этого, правда, так, потом еще что-то, он локоть отставляет. В общем-то должно быть что-то что простое. Что-то Во простое. Во-первых, это при э, сильном ударе, при мощном ударе противника позволит ему быстрее подготовиться к удару. А когда он делает лишнее, это, еще раз повторяю, может грозить опозданием. толпа, а на мяч идем очень редко. Когда каждый удар, тот, который производится в, общем в направлении цели, должен пойти, вот, пойти хотя бы на мяч. Так, у него часто вот, вот движение. Он прекрасно, так сказать, у него хорошая координация движения. Чешет мяч, крутит хорошо. Но убить мяч или сделать скажем так, подготовку к этому убийству, он вот не сможет. Это мячик летит не очень быстро, особенно уже 12 лет, это уже возраст такой, если говорить по верхам, то это... Итак, на мяч нужно идти. Старайся, Вова, в тот момент, когда тебе удобно, или даже когда и не очень удобно, пойти на мяч, пойти, сократить свое расстояние между тобой и точкой удара. Давай. Резюме. Удар справа. Я бы на твоем месте поработал с ним на двух, два, двух аспектах. Первый замах убрать флаг. Убрать флаг как архитектурное излишество, повторяю. А второе, нужно идти на мяч. Нужно идти на мяч и в момент удара не только одной рукой играть, а все-таки пойти на мяч. Этого нет. Давайте бексем за слева. двумя руками. Все. Иногда будет быть еще все-все. Вместо того, чтобы пойти на мяч, каждый удар. Это над этим надо работать, если мы хотим что-то достичь хорошо. Услышал у нас. Там. А смотри, вот. становись. А неужели сделай замок? Посмотри, ты сделал замок. Летит мяч. Он подлетает, ты ждешь. Ждешь, вот. И вот тут ты его бьешь. А ты не жди. Сделай шаг. Левый левый, левый. Сделай шаг и пойди на мяч. Стоп, стоп, стоп. Вы пошел, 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 пошел. Дай. О, вот так хотя бы. Вот хотя бы так. А ну давай. А даже... Пошел, пошел. Так пошел, не плохо. Так, нормально. Еще. Пошел на мяч. Вот так. Так, отлично. Еще. Пошел на мяч, не пошел. Да, ты уже умеешь управлять. Еще. Пошел на место. О, пошел на мяч. Это стоп, Это работать надо. Это легко с ним сделать. Легко. Но это нужно арифметика. Так, стоп. Давай слета поиграем. Игру слета. そうか。 ты знаешь, что не надо. Не работали мы над ударами света. Вообще, я помню, что я говорил. Быть попугаем постоянно я не хочу. Это нужно работать. Бог, тебе тоже. Мы с тобой говорили, наверное. Что это за удары? Что это? Удар у это за удары? Что это? Что это за удар? Мы говорили, вот оно и оно. Вот это удары, вот. А ты играешь вот так. Куда? Это теннис, который ты можешь обыграть меня или еще кого-то. А по-настоящему на турнире высокого ранга ты не сыграешь, если ты хочешь играть еще и слета. А без игры слета ничего не сделается. Куда уходит? Смотри сюда. Куда уходит ракетка? Вот сейчас нормально, но это просто поработать надо. У него хороший копер эффект. Это Вот сказать, что это неправильно. Остановите, тем более это не правильно. Ракета твоя не должна идти никуда после удара. Она должна идти в руку в эту. Или в эту руку вот назад. Еще раз повторю. Вот экономно. Вот. Больше ничего. Вот, больше ничего. А у тебя идет вот этот же удар вот тут сюда. Куда? Тебя сразу же противник поймает на втором ударе. Еще раз. Вот движение ракеты. Еще раз. Давай, давай. Вот движение. Вот все, она останавливается, она не идет туда. И все, ты будешь это сделать. Давай. Это легко делать. Да,

Это ошибка. Если ты не согласен, тогда и не надо мне говорить. подачи. У него это есть. Нет, нет, нет. нет, Еще раз смотри. Вот ты стоишь на этой линии. Подбрасываешь мяч до пушечной плоской подачи сюда. А его же нужно подбрасывать туда. Чтобы ты смог навалиться. Так, вот снять бахну там еще. говорил о том, что вот перед подачей возьмет, вот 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 ударит, и потом после этого сделать то же самое при подаче. При подаче ударит. Лос. Да, да ударит, ударит так, как я, ударит. Так, и давай ему мяч. На, быстренько, чтобы чувство Еще раз, день в пол ракету, она должна пойти плоско, плоско до конца. Головка ракеты. Трудно. Он не чувствует еще Еще раз вниз. Пол. Пол, да. Точно так же там же подачу попробуем. Спасибо. Все.